Здравствуйте. Всем привет. Меня зовут Лептер Эдуард. Меня зовут Юрий Евгений. Мы организовываем проект Джем, где сможет молодежь встречаться, объединяться по интересам и формировать свой новый круг общения. Сегодня мы проводим на парке Гренада мероприятие Workout. Добрый день, меня зовут Артур Сергеевич. Что представляет из себя воркаут? Это уличная тренировка, техника, допустим, обороты на турнике, солнышко и так далее, различные элементы на турниках, гимнастические какие-то элементы, то есть с выходами сил связанными. И сам воркаут, в принципе, это силовая подготовка. Тренировки проводятся вторник, четверг с 6 до 8. Они абсолютно для всех и каждого научим. Приходите. С нами сможет каждый!